повезло или опять не повезло? Тут со мной чпунька в команде. Очко же уже сломано. Камин. Тебе повезло то, что я тут один. Вот и свет. Ты это подтвердишь или нет? Чпунька, я твоя сестра. Господи, началась игра. Кикаем эту Ксюху пропердуху. Чик. И у меня такой вопрос. Так, Мия, а у тебя склероз? Свидос. Здоровый и счастливый Дед Мороз. И у меня такой вопрос. Так, чпунь, а у тебя склероз? Свидос. Здоровый и счастливый Дед Мороз. Вот там чик уснул что-то посередине коридора. Походу реально мама позвала там уроки по геометрии делать. Ладно, идем дальше и повыполнять задание. Ага. До свидания. Ну вот, совсем другое дело. Лера пропердела. Все детишки дружно в ряд. Наркоманский наш отряд. Каждый род стишок читает и желание загадает. А ну летишь как пуля моментально. В сумме 23 нормально, просто за спиной. Раунды, Костя голубой. Зато камин. Тебе повезло то, что я тут один. Вот и свет. Ты это подтвердишь или нет? Чпунька, я твоя сестра. Господи, началась игра. Кикаем эту Ксюху пропердуху. И у меня такой вопрос. Так, Мия, а у тебя склероз? Свидос. Здоровый и счастливый Дед Мороз. И у меня такой вопрос. Так, чпунь, а у тебя склероз? Свидос. Здоровый и счастливый Дед Мороз.